Всем привет, друзья, это канал Масолинк. В работе у нас Nissan X-Trail. Автомобиль приехал на полную шумоизоляцию. Салон разобрали, краткий обзор. Пол в багажнике таким вот куском пролили виброй. На арке на задней приклеили по куску. Все равно этого недостаточно. Вот это в машине самые шумные места. Крыша сплошной голый металл. Ни единого куска, ни вибры, ни шумоизоляции нет. Смотрим по дверям. Задние двери голые. Слышите, как звенят. Передние двери. Передние двери также ни единого куска, ни шума, ни виброизоляции нет. Пол. Передняя часть по два куска вибры пролили, на этом ограничились. Сейчас подготовим поверхность и приступаем все это дело исправлять. Закончили клеить первый слой. Вибропласт на автомобиле Nissan X-Trail. Проклеен у нас пол в багажнике, проклеены арки. Также нанесли первый слой вибропласта на потолок. Проклеены двери. Задняя дверь. Более глухой звук у нас образовался. Проклеен пол в салоне. Все тщательно прокатали валиком. Проклеили передние двери. Приступаем клеить второй слой. Закончили клеить второй слой шумоизоляции на автомобиле Nissan X-Trail. Проклеен у нас пол в багажнике, проклеены арки. Также проклеили крышу вторым слоем. Проклеены двери. Видите, максимально все заклеили. Ну и проклеили пол в салоне. Приступаем к сборке. Закончили сборку салона после полной шумоизоляции автомобиля Nissan X-Trail. Видите, весь пластик, все детали интерьера стоят на своих местах. Никаких повреждений мы не оставляем после разборки сборки. Ставьте свои комментарии, подписывайтесь на канал. Всем пока!